В ее глазах, мечтательно прикрытых, зажглись лучи предутренней зари, когда девичье сердце догадалось, что он ее боготворит. Он словом не обжег девичью душу и ничего в ответ не попросил, лишь нежностью укутал ее плечи и лаской в глазах заворожил, и все померкло, люди, свет и время, всех поглотила трепетная мгла. Он счастью был от близости любимой, она же, что любимой была. В ее глазах, открытых и счастливых, сумел во тьме прочесть он и понять, что счастье женщин в нежности купаться, в лучах любви открыто загорать. Тогда же Бог, чтоб бравые мужчины могли об этом чаще вспоминать, всех девушек и женщин в лучах любви купать, купать, купать.